Контактный секатор с храповым механизмом обеспечивает плавный и легкий рез толстых и прочных веток за 3 шага. Изогнутое лезвие из высокоуглеродистой стали обеспечивает работу с ветвями диаметром до 25 мм. Лезвие секатора покрыто специальным напылением для защиты от налипания древесины. Для комфортной работы верхняя алюминиевая рукоятка покрыта термопластичной резиной, а нижняя, петлеобразной формы, защитит ваши руки от травм во время работы. Встроенная в ручку секатора компактная масленка увеличит срок службы вашего секатора, а точилка для лезвия позволит всегда держать инструмент остро заточенным. Складной мини-резак поможет для отреза тонких ветвей и стеблей цветов. Надежный предохранитель дает возможность заблокировать секатор по окончанию работы. Запатентовано и изготовлено на Тайване.